состоянии, но мы не должны быть зависимы или обусловлены этим инструментом. We should always remember that we should be able to be independent. Мы всегда должны помнить, что мы должны быть способными быть независимыми. From the limitation of the body. From the limitation. Свободными от ограничений тела. That means we should never be dictated by our body. Это означает, что что тело никогда не должно диктовать нам. So if we live conditioned by our body, by our form, если мы живем обусловлено нашим телом, нашей формой, so that is a bondage. Тогда это связывает нас. That is a bondage for our instrument. Это ограничение для нашего инструмента. And such type of living shows a regression, not a progress. И такой образ жизни, он демонстрирует деградацию, а не развитие. So, how can we establish freedom from this limitation of our instrument? И как же нам достичь освобождения от ограничений этого инструмента? First of all, it is by a total control of emotions. В первую очередь, это через контроль эмоций. Total control. В первую очередь, через полный контроль эмоций. Because a control on our physical body is possible only by controlling the emotions. Потому что контроль над нашим физическим телом возможен только если мы контролируем эмоции. And what is the technique we have to apply to control our emotions? Какие же техники мы должны применять для контроля эмоций? The technique is И техника это emotional indifference. Это эмоциональное безразличие. We have to apply this again and again. We have to practice this. И вот мы должны применять это снова и снова и практиковать эту технику. Нейтральность, эмоциональная нейтральность. Индифферентность. This should be a constant application, constant effort. И нужно постоянное усилие для этого, постоянное повторение.
применения. Because the emotion tries to take a control upon us. Потому что эмоции, они стараются взять контроль над нами. Many people, they cannot differentiate between emotion and affection. И многие люди, они не различают эмоции и affection, как вывести, Affection. и чувства, эмоции и чувства. Affection is feeling of love, expression of love. Чувство любви, да. So during the operation of the relationships И вот with others, во время взаимоотношений с другими instead of showing affection, we mostly show emotion. вместо того, чтобы проявлять и показывать чувство любви, мы проявляем эмоции. If you show really affection or love, then Если вы демонстрируете действительно вот чувство любви, you will never suffer вы никогда не будете страдать from the response of the other person. от реакции, от ответа другого человека. If you express or if you show emotion, А если вы демонстрируете, выражаете эмоции, then there will be a disharmony, a disturbance, and you will suffer. тогда будет дисгармония и нарушение, и вы будете страдать. The emotion leads to ill balance. It leads to ill balance of thinking, of thought. Ill balance, out of balance. Balance. Ill balance. Эмоции, в общем, они ведут к нарушению внутреннего равновесия. Да. So, Они разбалансируют. balance is poise. Да, то есть Balance is poise, это and равновесие, emotion disturbs the а balance. эмоции, они выводят из равновесия человека. Suppose you consider a person as a friend. Например, вы рассматриваете человека как друга, считаете его другом. If it is with affection or love, then you will never have any disturbance by the behavior of the person whom you call friend. Если это из чувства любви, тогда вас не, ну да, если это из чувства дружбы, тогда вас никогда не побеспокоит поведение этого человека. But if you are feeling of, if
if you are feeling the other person as a friend only basing on emotion, А если вы чувствуете другого человека как друга только на основе как эмоций, if the other person does not respond according to your expectation, then you are disturbed. тогда если другой человек, этот человек будет вести себя не в соответствии с вашими ожиданиями, тогда вы будете расстроены. Whether it is a friend or Был бы, будь то друг, whether it is a relationship of husband and wife, или отношения мужа и жены, or a relationship of parents and children, или отношения родителей и детей. suppose for example, Ну вот, например, I may consider that Vasudeva is my friend. ну вот я считаю, что Васудева мой друг. So if it is based on love and affection, Если это основано на любви и чувстве, then I am not disturbed by any sort of behavior of Vasudeva. тогда я не буду расстроен, меня не расстроит никакое поведение Васудевы. But if my friendship with Vasudeva is based on emotion, А если моя дружба с Васудевой основана на эмоциях, then I feel that тогда я I am чувствую, so much nearer to Vasudeva я так связан, я так близок с Васудевой. and suppose И I see that Vasudeva is also closely associated with Peter, then I say I am making so much of friendship to Vasudeva, and Vasudeva is showing so much of affection, so much of feeling to Peter. So then I may become sad, or I may become angry, and all these things, disturbance. И вот, предположим, я вижу, что Васудева он проявляет больше внимания и с Питером, с Петром, и, значит, тогда я начинаю, я вообще у меня столько чувств, да, я так близок с Васудевой, а он вот ведет себя еще ближе с Петром. Тогда это будет меня задевать. Then it will not stop there. My emotion leads to me into more and more wrong direction, and I may feel that perhaps this Vasudeva is not liking me, or this. No. If Vasudeva is also friendly to others, I should. If really it is only with love and affection, then I'll be happy. But if it is with emotion, I expect that Vasudeva should love only me. Mm-hmm. So then what happens is, then if he is friendly to others, then I feel that I am loving him so much, but he doesn't care to me, he is loving with the other persons. And then I start thinking, perhaps he doesn't like me. Mm-hmm. So all these things. Но вот на этом это не заканчивается, то есть я так люблю Васудеву, а он вот проявляет больше внимания другим, тогда я начинаю думать, что он меня не любит, я начинаю думать в эту сторону, я ему не нравлюсь и так далее. And it goes to such an extent, say for example, if Vasudeva and Arjuna are speaking, then I may think, they are speaking something bad of me. Ага, и потом это в конце концов приходит уже в такую степень, что если я вижу, что Васудева с Арджуной разговаривает, я думаю, они там что-то плохое про меня говорят. So I get suspicious of Vasudeva's friendship.
И я начинаю сомневаться и подозревать, ну, я ревную, как бы. All this is because my feeling of friendship with Vasudeva is based on emotion, but not on affection. Это все потому, что мои чувства к Васудеве основаны на эмоциях, а не на чувствах. The same thing, for example, if I say, I love my son very much, И то же самое, например, если я скажу, что я очень люблю своего сына, and then а потом I always remember that how I brought him up, я все время помню, как я его вырастил, how much I cared for him from childhood, как много я о нем заботился в детстве. and then when he is grown up, А когда он вырос, and then when I performed his marriage, и когда я на свадьбе на его, and then when he is closely, he is there with his wife, вот он близок со своей женой, then I think all these years I loved him so much and I brought him up and now he doesn't care for me. и тогда я вдруг начинаю думать, вот все эти годы я так заботился о нем, вырастил его, а теперь он не заботится обо мне. Да, он теперь вот со своей женой и не заботится Then I feel только обо мне. sad, depressed, angry and all these Я things. буду чувствовать грусть, депрессию, злость. That means what I have shown to my son from childhood till now is only emotion, not affection. Это означает, что то, что я демонстрировал своему сыну, это были эмоции, а не чувства. You see, so much of difference between emotion and affection. Видите, как сильно различаются эмоции и чувства? But generally people cannot differentiate between emotion and affection. Но в основном люди не могут отличать эмоции от чувств. So you said that we have to apply constant efforts for emotional Indifference. indifference. Yes. So how we can do it? How we can achieve it? So, for example, you take the same example, the child and the parents. Ну вот тот же самый пример ребенка и родителя. So, in this relationship, В этих взаимоотношениях first of all, you have to avoid possessing the child. в первую очередь надо избегать собственничества по отношению к ребенку. So, in any relationship, it is the same. Владение. So, the child is to be considered as the Но gift of God, ребенок должен рассматриваться как gift of God, как дар Бога, как дар Бога. because everyone wants to serve God. Потому что каждый хочет служить Богу. But we cannot serve God directly without a form, Но мы не можем служить Богу прямо без формы. because we are in the form.
потому что мы в форме. So the child is given, so we are given an opportunity to be the parents by having a child. И вот ребенок нам дана возможность быть родителями ребенка. And we have to enact the role of parents И мы должны играть роль родителей. and we have to take care of the child И мы должны заботиться о ребенке. because it is our duty as parents. Потому что это наш долг как родителей. But this also, we should not be mechanical, we should do it with devotion. Но мы не должны это делать механически, мы должны делать это в преданности. You know, when you read the story of Krishna in Bhagavata, Вот когда мы читаем историю Кришны в Бхагаватам, all the families in Vrindavan and those villages, вот все семьи в Вриндаване и родственники, because Krishna was there with them when he was a very little, since he was a child up to his boyhood. и вот Кришна был с ними с самого маленького возраста и до подросткового. And every one of them loved him И каждый из них любил его and served him, и служил ему. not only that particular body, but they served even their own children. They have seen not as their own, only their children. They have seen every family, every parents have felt the presence of Krishna in their own children. Но вот они служили ему не только в его теле, они служили Кришне и в своих детях. То есть они видели Кришну в своих детях, в своих родственниках, и они служили ему таким образом. That is what you read in the story. Krishna and all the children, all the boys and girls, they were playing together and they were going to every house and they were taking away the butter and all these things and eating. So what does it mean? That means there is no differentiation for them between their children and between Krishna. So when they were serving their children, their own child, their feeling, their experience is that they are doing it to Krishna only. И вот Кришна вместе с другими там мальчиками и девочками, они играли там в деревне, проказничали, баловались, там таскали сметану и прочее. И вот родители, они относились к своим детям и так с ними обращались, как с Кришной. Они видели Кришну в них. Да. That is why they were always in that divine experience. Вот поэтому они все время пребывали в этом божественном переживании. So you have to take care of your child. You have to bring up your child. You have to do all these things, but with affection, with devotion, but not with emotion or what, not with possessive instinct. Вот поэтому надо растить своего ребенка, заботиться о нем именно в божественной преданности, а не эмоционально и не с инстинктом владения, собственничества. So such parents can have a very good relationship, very good experience with their children all through their life, no problem. И вот такие родители могут иметь очень хорошие отношения со своими
детьми через всю жизнь, совершенно без проблем. So in any relationship, when you are free from the possessive instinct, Любые отношения, когда мы свободны от инстинкта обладания, then you can enjoy your life, you can have a very good experience. тогда мы действительно, они могут приносить нам радости, мы можем иметь очень хороший опыт. So therefore, you have to apply the technique of emotional indifference throughout the life to have a mastery over your emotion. И вот поэтому нужно практиковать технику эмоциональной невовлеченности всю свою жизнь, чтобы стать мастером над своими эмоциями. Master has given a wonderful example to differentiate between emotion and affection. И вот мастер Икей дал хороший пример развлечения эмоций и чувств. When you observe there is a lake, Когда мы смотрим на озеро, when the water is not disturbed, когда вода спокойная на озере, when the surface of the lake is still, и когда поверхность озера ровная, гладкая, then when you see the lake, you see a perfect reflection of the sky and the stars and the moon and all this. когда мы смотрим на озеро, мы видим совершенное отражение неба, облаков, всего. For example, if it is a full moon, you can see a reflection of full moon wonderfully in the lake. Например, если полная луна, то мы можем видеть полную луну там в отражении. But when you disturb the water of the lake, suppose there is a strong wind and all the water is disturbed, Ну вот, например, вдруг подул сильный ветер, и вода заволновалась, and due to this turbulence, all the mud which is there down it is mixed with water. и вот из-за волн вся муть с дна тоже поднялась и смешалась с водой. Then if you want to see the reflection of the full moon, Тогда, если вы захотите увидеть отражение полной луны, the moon appears like pieces, broken pieces. тогда луна будет выглядеть и состоящая из порванных многих частей. So emotion is like the disturbed water in which all the mud is mixed with water. И вот эмоции — это как вот такая мутная, взволнованная вода, вся грязь, она смешана с водой. And affection is like a still water. А чувства, они как спокойная вода. Then you have a perfect reflection of the soul. И тогда у нас есть совершенное отражение души. So soul can express completely, perfectly when the emotion is under control. Поэтому душа может полностью выражаться, когда эмоции находятся под контролем. Безразличие. Эмоциональное безразличие. Да.
So, mind is